люфт на пластиковой шестерне. Это вот старое, то, что я снял. Ну как старое, рабочее на машине. Вот она новая. Новая вообще не двигается с места даже. Я не знаю, может это как-то доработано или еще что-то с ним не так. Он вообще не двигается, мертво стоит. Короче, когда вот это я снял, я в МТ вывел, получается, верхнюю мертвую точку, ну, чтобы балансиры совпали. У меня балансиры не совпали. Короче, они остались, ну, как вот, грубо говоря, вот так в разные стороны. Они не сошлись у меня. Я несколько раз выводил верхнюю мертвую точку, они должны совпасть. Два балансира должны совпасть они. Грубо говоря, они вот здесь